Всем доброго дня. Вчера и позавчера был ураганный ветер, сегодня чуть стих. Хочу подняться на пасеку, посмотреть, опрокинулись ящики или нет. Сегодня приехал с Арбинки вместе с Джума и с отцом. Сейчас домой выезжаем. Лед толстый был. Да, на речках. Да. Ну там почти открытые. Вот эти последние морозы, что держит, а так ездил же туда часто. Туда вездеходы не ездил, а я степями на газели. На самосвале можно было ездить. А? Цепь. Да, его цепи надо найти где-то. Должно быть. Когда на пасеке работал, были цепи. Надо вытащить. Разгон. Разгон. Езжай. Давай. Лянок. Qozaylik og'zini chiqadi. Снег. Ветром все занесло.
Вторая попытка. Он же затрамбовался, этот снег. Надо вот сюда поднять. Тут камни очень опасные. Тут тоже глубокий. Поедешь? По Москве проехал. А? По Москве машала поехал. А вот тут не проедем. Где? Проедешь.
Это танк. Что ты проехал? Там не проедет точно. Тот раз тоже тут поехал. А дальше можно пешком пойти. Здесь тоже нормально занесло. Да, тут лед поднялся, здорово. Опасно. Может, пешком пойдем дальше? Хотите? А? Как хотите. Отсюда посмотрим. Заехать можно, по-моему. Проедешь? А там дальше не знаю. Дальше там тоже вот так поднялся лед. Там тоже занесло снегом, наверное. Потихоньку поезжать. Тут, видишь, лед, она туда может занести. Да? Занесет, а тогда не будем, да. Давай лучше Не пешком. будем, да. Рисковать не будем. Что тут? Километр пешком. Не?